завидуйте молча, а я у окна ле Жу... о, взорвалась. Ночью враг атаковал местный нефтеперерабатывающий завод. А... Смотри, горит! Смотри, горит! Это горит, что ты или это в Да нет, походу, горит. Еще нет, один! Прошу. Еще один, тихо! Да где горит? Вон имба! Вокруг нас полмиллиарда Мобілісунний ресурс тільки європейської стран НАТО. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі YouTube-каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск антипропаганди. Сьогодні ми назбирали для вас найкращий із російських пропагандистських заяв про те, як вони смакують наші новини, як вони їх викручують, як вони намагаються. В кожній несенітниці і навіть мемі знайти свої перемоги. А ми, як і завжди, будемо разом з вами нашого ворога повертати на його місце. Тож я закликаю всіх і кожного друзі, обов'язково лишайте нам свій лайк, Підписуйтесь на youtube канал Кровенволай, коментуйте, почути побачення, і найголовніше. Ходіть в опис до нашого випуску і шукайте там посилання на наш збір. Для нас украй важливо не пропускати жодної миті жодної нагоди для того, аби допомогти в році вогневої підтримки 2-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. Ми збираємо 250 тисяч гривень з вашою допомогою на все необхідне для осінньо-зимового сезону на полі бою на фронті, зокрема на радіостанції Моторола, на інверторні генератори та зарядні системи Екофлоп. І ми будемо щиро радіти за кожен. Донат за кожну гривню, долар, все, що ви відправите хлопцям и дівчатам, які, направду, чекають нашу допомогу. Вийшов, так? да? прям було Ну, все, я... На! Загорю. На! Вот это сделал... Нет, это прям попали по нему, в смысле, вот это он долетался. Все, тишина. Прям тихо, еще один. Прошел. Еще один, тихо. Слышишь? Один ускакал. Да, второй, второй. Он прям под октами, вот здесь ну, он, там, он пролетел. Да, я тоже слыхал. Я же там подпрыгнул. Прям на дом прошел. Над нашим... Он летит до сих пор, братан, второй. Он, тоже... Слышишь? Же... Второй летит. Эй, сирена уже, брат. Все. Нет, он улетел. Один, одного... Вот здесь нет, прям. Ну прям вот вот его. Вот. Прям вот. Это горит, что-то или лето. Фактила. Да нет, поводу горит. Завидуйте молча, а я у окна ле жу о, взорвалась. Твою! Это что, сейчас было, я в шоке! Смотри, горит! Смотри, горит! Горит, серьезно, горит! камера горит! Вау! Да где горит? Вон имба! Там рядом с нами. Это, это Тамашан, Тамашан. Да, Тамашан, да. Вау. Wow. Сейчас чувствую, ты... <сёздор> я сяду, если что. Ты я там... Ты я их Интересно, а там это попало в кадре? Я просто не, не, я не заметила. У меня все попало, у меня это все ярко. Были закрыты сегодня аэропорты Волгограда и Саратова. Саратов уже открылся, однако ночью враг атаковал местный нефтеперерабатывающий завод. Над городом были слышны э, взрывы. Разбудили они около 12 местных жителей. Порядка 10 громких взрывов от работы ПВО слышали жители города. Как я уже сказал, беспилотники заходили со стороны Волги. Целью стал местный нефтеперерабатывающий завод. Ну и, как подтвердил Лучше местный губернатор Роман Бусаргин в результате в результате атаки БПЛА есть повреждения объектов гражданской инфраструктуры. На месте работают все экстренные службы. Вокруг нас полмиллиарда мобилизационный ресурс только европейской части стран НАТО. И они их готовят к войне с нами. Это глубокое заблуждение. То, что вот мой друг Александр Сосновский говорит, им не удастся немцам набрать армию, которая не хотят. Да, конечно, удастся. Конечно, удастся. Каким методом, это другой вопрос. Ну, конечно, удастся. И знаете, чем теперь занимается российская пропаганда? Ревно тем самым, чем они занимались по отношению до Джо Байдена. Теперь им треба конче принизить Дональда Трампа. Хоча мені так і хочеться запитати, а на що робити те, і з чим він і сам прекрасно впорається? Річ тім, що їм треба показати, що президент Сполучених Штатів некомпетентний, не розбирається у багатьох питаннях, чистки в Міноборони, хоча правильно тепер говорити Міністерство війни. Все, що відбувається в Пентагоні, ніхто не розуміє, якого звільняють, кого призначають. Ну просто дурні захопили Сполучені Штати Америки. Слухайте, так дурні ви. Якщо все і справді так, то ви маєте у Москві просто потирати руки, маєте тихенько собі сидіти і чекати, доки Америка розвалиться. Ви ж саме про це говорите десятиліттями, але здається, що найбільший розпад прогнозують все ж таки дуже розумній Російській Федерації. В Пентагоне произошла, так сказать, ну об этом не не заявлялось э, публично, хотя говорилось, что э, Хексит провел просто чистку э, аппарата Министерства обороны и основных командований. Я не исключаю, что э, люди, которые, так сказать, были действительно следующие, которые отвечали, их просто отправили в отставку, а на место пришли, э, ну, я всегда относился к политическим назначенцам с некоторым опасением, но у меня такое впечатление, что сейчас, вот в команде Трампа, ведущих ведомства, там очень много политических назначенцев, которые, ну скажем так, не очень следующие в тех вопросах, за которые, за которые они отвечают. Поэтому иногда создается впечатление, что Трамп что-то говорит, не очень хорошо понимая, о чем он говорит. Но вот в частности, по нашим испытаниям, он почему-то вот на голубом глазу, по-моему, уверен, что мы испытали ядерное, ядерное оружие. Хотя ему, так сказать, вежливо и корреспонденты, там, и кто берет у нее интервью, говорят, но это же средство доставки. Все равно, Слово ядерне, раз є слово ядерне, що може нести ядерне оружие, все значить, испытали ядерне оружие. Вот так такава, по моєму, логіка э, Трампа. І мені як подобається, як російські пропагандисти знають все, все про українську політику, все про європейську політику. А ще вони вміють читати думки і точно знають, що Дональд Трамп мав на увазі зовсім інше, і він просто оговорився, а хотів сказати зовсім інші слова. Як Ну да просто ты уж, что россияны знают все. Выявляется, Дональд Трамп насправдине не мав на увазе с правдой ядерного К сожалению, наступил момент, когда речевая ошибка Трампа может вылиться в очень нехорошее действие на земле. То есть фактически сейчас администрация Белого дома стоит перед дилеммой. Выпустить Трампа с опровержением его слов, вы меня неправильно поняли, я имел в виду про носители, про какие-нибудь невзрывные испытания и так далее – или реально провести испытания в подтверждение своих слов. Mm -hmm. Как уже эксперты американские сказали, что Трамп непреднамеренно, ошибочно запустил эту цепную реакцию. Там запустился антикризис в Белом доме. И мы видим, Пит Хексет говорит, да, нам надо провести испытания, вот мы нуждаемся. Марка Рубио, Венс, все говорят о том, что они хотят проводить взрывные испытания. При этом американцы сами в шоке, потому что это на их территории будут снова проводиться испытания, поли, полигон в Неваде. И это не беря цепную реакцию, которая запустится действительно по всему миру, потому что после этого Россия пройдет испытания, Китай, Китай, и все остальные. Да? Но мы-то проводим в удалении от нашей территории, они-то будут проводить у себя. Интересно, что часто сам Дональд Трамп не очень разумеет, что справедливо он имеет на увазе. Ну, в том смысле, что он за один день может абсолютно легко сказать про выпробования А під вечір чи на наступний сказати, що він працює над тим, щоб у світі відбувалася ядерна деескалація, скорочення ядерних запасів, що він саме над цим працює з Москвою і з Пекіном, хоча так справді роблять після запуску Мінутмена третього. Але оця невизначеність, неконтрольованість, непрогнозованість, здається, чи не вперше в житті нам на руку в Москві не розуміють, як. Прогнозувати наступні дії чи слова Дональда Трампа, що насправді він має на увазі і наскільки він серйозний. Подивіться, що від заяв про випробування до самого випробування минув тиждень. Він не розтягується на місяці чи на роки. Він не погрожує, не шантажує, просто бере і робить. А це означає, що наступний крок Дональда Трампа росіяни ні за що на світі не зможуть передбачити. И в этом отношении сейчас действительно мир находится в, в ситуации, после которого может такая пойти цепная реакция, никто не знает как. Ведь на самом деле один только разговор про томогавки много чего запустил, и мы понимаем, что там и буревестник в этом отношении ускорился и так далее. И мы сейчас находимся на развилке, как дальше будут развиваться эти события. Но мы видим определенный раскол. Этот раскол заключается командование Пентагона. Я хочу напомнить, что сейчас в Америке идет тяжелейший так называемый шатдаун когда не платят зарплаты э, всем госслужащим. В Америке есть про, про программа продуктов, э, которые по талонам там распространяются категориям, э, значит, социально незащищенным категориям, называется Food Stamp, и она сейчас страдает, потому что на это не выделяются деньги. И сейчас впервые в истории американские военнослужащие в очень большом количестве являются э, получателями этой помощи, то есть текущих зарплат США, с учетом инфляции, недостаточно. И там начинаются брожения американских. Генералы, которые выступают в Пентагоне, они в противовес Трампу говорят: а мы не готовы, у нас совершенно не, не подготовлена история. Возможно, Трамп имел в виду про другое. То есть они ему и Белому дому уже противоречат. Говорят: Нет, для подготовки испытаний на территории США нужно время, это надо туннели делать, надо готовиться. А мини... а агентство, которое отвечает за ядерную безопасность, кто, собственно, проводит эти испытания. Сотрудники о том, что будут проводиться испытания, Узнали из новостей из заявления Трампа. То есть там для многих американских чиновников очень много вопросов. Ну и хочу напомнить, что э, ситуация, связанная с противостоянием республиканцев и демократов, дошла до такого уровня, что американские министры, ну, например, министр внутренней безопасности выселил генерала из базы внутри и сама заселилась туда mm -hmm. на, на территории американских значит, воинских частей. Такого в истории никогда не было, а сейчас это набирает обороты. Ну і зрештою, треба обов'язково знайти якогось нового був в них фанерний маршал, а тепер треба якогось картонного генерала, який буде тепер гучніше всіх кричати про ядерні випробування. Я направду до цього тижня постійно думала. слухайте, а куди подівся міністр оборони Росії? Ну в тому сенсі, що ми про Білоусово нічого не чуємо. Його просто не існує як класу, як особистості, як міністра. А что траптом министр закликав негайно розпочати подготовку до проведения полномасштабных ядерных выпробований. С учетом вышеизложенного, считаю целесообразным подготовку к полномасштабным ядерным испытаниям начать немедленно. Готовность силы Света Центрального полигона на архипелаге Новая Земля позволяет обеспечить ее проведение в сжатые сроки. Чи у вас все добре на українських фронтах? Чи ви вже скрізь перемогли? Всі котли закрили, відкрили нові, наступаєте на всіх напрямках, що тепер треба ядерні випробування. Ну, звісно, пафосні заяви, кидання цих пред'яв і погроз, ми до цього всього звикли. Але враховуючи, що це навіть не військовий, а просто піджак, це виглядає ну, в буквальному сенсі жалюгідно. И мы увидим, как цветет и орешник. Вот, и вот... и наконец-то Посейдон, Сармат. Какая красота? Почему вот вы увидите, наконец, как красиво летит буревестник а над седое, равнины, края, а? море. Что? Вот вы просто как вы пошли путем Обамы. Это порочный путь. На цьому, друзі, в мене все. Але ви під завершення цього випуску обов'язково не забувайте лишати свій лайк, Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова лайк». коментуйте, почути і побачене. І найголовніше підтримайте найкращу армію у світі, наші збройні сили за посиланням нас в описі. Ви легко знайдете збір для роти вогнової підтримки другого батальйону. 37-ї бригади морської піхоти 250 тисяч має бути на рахунку наших військових. Поки ми пройшли тільки одну п'яту. Це означає, що ще довгий шлях попереду. Але ми дякуємо всім, хто бере участь у цьому зборі, хто вже задонатив і хто донатить просто зараз. Ну і, звісно, бережіть друзі, себе бережіть Україну, до зустрічі.